ОБС, исчезло управление громкости или не стало управление громкости. В общем, пропало управление громкостью. Как исправить, что делать? Вопрос решается очень просто. Выбираем здесь вид, док панели и выбираем здесь микшер аудио. Микшер аудио, да. И у вас появляется управление громкостью микрофона и управление громкостью, то есть громкостью музыки, да, так сказать. Все, кому видео было полезно, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Всем пока.